за последние сто лет только один русский царь не жил с болевинами. Это я. Какая красивая. Шесинская. Ты украл мой поцелуй! Он как-то связан с Шесинской. Этот безумец Воронцов убил человека и сбежал. Наследник женится. Мы едем на коронацию в Москву. Я люблю тебя. Что же у вас есть такого, чего нет во меня Я не отступлю. все зальет кровь. И даже я не смогу тебя защитить. Не страшно. Ники! Благословите нас, Ваше Величество! И царь, ты имеешь право на все, кроме любви.